Какая со мной оказия приключилась? Отстал я от вас, забираю в бок и в бок. Вдруг вижу, прыг-скок, прыг-скок. Лисица. Заяц. Белка. Я медведь. Я за ней, она от меня. Забралась на самую маковку. Сидит и шелохнет. Я ветки раздвинул, стрелу пустил. Ни стрелы, ни белки. Эх ты, Ивашка, серая сермяшка. Иду дальше. Вдруг слышу в траве. Тр-тр, жар-жар. Матюха. Нет. Жаба лупоголовая. Нет. Куница. Я за куницей. Она от меня. Она вправо, я влево. Она вдоль, я поперек. Лук натянул, стрелу пустил. Ни стрелы, ни куницы. Эх ты! Следите, братцы! Вот ты, Ивашка, серая сермяшка. А теперь несите мою добычу домой, а я еще поохочу.
нами делать? Молод еще, молод!
Путевый ты, Иванушка. Ну, иди, ищи свою суженую. Хорошо ли доехали, Белендряс Свет Петровна? Тряска и пыль. И растрясло ли вас, Мелания Савишна? Притомилась. Жарища, духота, ужас.
наше солнце. Яснее месяца. Скользкая. Холодная. Она хоть и болотная жительница, а у нас всем почет равный. Не как она плачет. Лягушка о броде человека слезы проливает. Не плачь, горемычная, я тебя в обиду не дам. А теперь принимайтесь за хозяйство, невестушки. Как за хозяйство? А свадьба когда же? Должен я наперед испытать, годные ли вы мужикам жены. Работать умеете ли? Забирайте коз, сыновья, пойдем лох косить. Ночь будет светлая. А вы, невестушки, принимайте за работу. Пшеницу сожните, совкоп на снопы уложите. А поутру и нас встречайте. Что старик-то сказал? Что? Годимся ли мы в жены мужика? Как у него язык повернулся? Ухват старый. Пшеницу жаль. Да я сроду работой руки не тревожила. Мухомор смотрит себе. А у меня приданого полный сундук серебра. А подушки легкого пуха лебяжьего. Дай пощупать. Дай сначала в сундук заглянуть.
сидеть, да красавица и стать. Давай. Показывайте невестке работу. Корить вас или хвалить? Глаз не смыкали, всю ночь трудились, рук не покладая, спинушки не разгибая. Вот наша работа! Вот наша работа! Ай да невестушки, ну и хозяюшки. Нынче же свадьбу справим. Невеста твоя, Василиса, похитил меня змей Горыныч. Разгневался, что не пожелала стать его женой, обратил лягушкой и велел 3 года на болоте жить. Скоро сроку конец, да злоба людская помешала. Они вот кожу мою лягушечью сожгли. И должна я опять в полон воротиться. Не видать нам с тобой счастья. Иванушка. Не страшись, девица. Я защита тебе. Так вот оно что.
сынок, выпала тебе доля горькая. Не смирюсь. Не отдам Василису лютому змею. Хоть на дне морском сыщу девицу. Мыслимо ли дело со змеем совладать? Или нет на него погибели? Об этом разговор особый, сынок. За 3-9 земель в обору дремучем 3 дуба могучих растут. И как трижды прокукует кукушка, ищи у тех 3 дубов колодец на дне того колодца. За дверью дубовой, за замком пудовым, закрыт меч-кладенец. Да только к замку тому ключ надобен. А где же он, тот ключ? Про то народ ведает. Походи по свету, поспрашивай у людей. Тяжело мне расставаться с тобой, Иванушка. Да ведь на тебя не удержать. Куда путь держишь? Куда путь держу? Про то сам знаю. Ну, садись. Гостем будешь. Нужен мне ключ, чтоб к замку пудовому подошел. Не можешь ты его выковать? Кому миру ванедал?
Того кузнец не прикует. А зачем тебе такой ключ понадобился? Я тем ключом хочу меч-кладенец добыть, чтоб со змеем Горынычем биться. Ишь ты какой! Ключ ко всем замкам, бесстрашное сердце. А вот послушай, что народ сказывает. Ключ тот хранится в яйце золоченом. Яйцо золоченое у птицы сизой. У птицы сизая в сундуке хрустальном. А сундук хрустальный на сосне высокой. Спасибо тебе на добром слове. Прощай. Не пойдешь замуж за змей Горыныча? Нет, не пойду. Дура, девка, гляди, какая жизнь тебя ждет, гляди по воле покорись. Thank you.
сидишь заперти, голубушка, убавишь норову. Сердце-то на волю рвется. А ну, пойдем, пойдем.
выйдешь замуж за Змей Горыныч. Не бывать этому. Ну, так знай же. Лапотник твой Ивашка шел сюда тебя выручать. Да сам по дороге и потонул. Правда это? Разве продул гада ползучего, волка рискучего, жабы болотной? В лесу про то все знают. Что ж, живого ли, мертвого ли, я его никогда не забуду. Thank you.
Иванушка, уж не чаяла и свидеться. Одну ночь мне только и осталось жить. Змей Горыныч завтра чуть свет прилетит. Баба-яга свадьбу готовит. Ничего, Василисушка, до утра управимся. Мне бы только колодец искать. Колодец, сказываешь? Уж не тот ли колодец, что баба-яга в лопухах прячет? Где он? Вон там. Ищи. Русского духу видом не видано, слыхом не слыхано. А ныне русский дух воочию является сам Адам Гадом. Откуда тут быть русскому духу? Смотри, коль ты меня обманываешь. Ягодка. Вот тебе убор венчай. На, одевай, завтра свадьба твоя со Змей Горынычем. Спасибо, бабушка. Какой красивый убор. Что-то ты покорно больно. На себя не похожа. Ну, одевай. Чтобы завтра все было готово. Беги отсюда, Иванушка. Ждет тебя здесь смерть лютая. Ничего, Василисушка, как трижды покукует кукушка. Пора. Эта ночь все решит. Не поминай лихом, коли что. Прощай, Иванушка. Прощай. Прощайте, Мишки. Thank you.
Кто здесь был? Опять Ивашка твой. Где он прячется? Говори! Молчишь, то равно выпытаю. Не я, так огонь тебе язык распяжет. Теперь разгадай последнюю загадку. Что последнее всего милей? Василиса! Жизнь! Жизнь всего милее! Нам бы поспеть до света. Ну, Сивка, скачи, копыт не жалея. Небось, заговоришь, когда паленым-то запах. Горыныч, сам летит. Ну,
мужик-лапотник. Деревенщина, засельщина. А теперь пора домой, на родимую сторонку. Thank you.
Какая со мной оказия приключилась. Отстал я от вас. Забираю в бок и в бок. Вдруг вижу. Фрыкско, фрыкско. Лисица. Заяц. Белка. Медведь. Я за ней, она от меня. Забралась на самую маковку. Сидит не шелохнется. Я ветки раздвинул, стрелу пустил. Ни стрелы, ни белки. Эх ты, Ивашка, серая сермяшка. Иду дальше. Вдруг слышу в траве. Тр-тр, шар-шар. Гадюка. Нет. Жаба лбоголовая. Нет. Куница. Я за куницей. Она от меня. Она вправо, я влево. Она вдоль, я поперек. Лук натянул, стрелу пустил. Бац! Зуб! Ни стрелы, ни куницы. Ищи путь дорогу к невестину порогу.